Неделю назад на этой сцене один вокалист сыграл роль взрослого мужчины. За это получил от звездных тренеров замечание, дескать, мал еще. Он сделал выводы. И за неделю к сегодняшнему прямому эфиру подготовил другой номер. Так что сейчас вы увидите не мужа, но мальчика. Точнее, мальчишку без призорника. Удивительное дело, но это один и тот же артист. Роман Болдусев. a Рома Болдузев с песней «Беспризорник» группы «Хай-фай». Вокально-хореографическая композиция с элементами нижнего брейка и легкого хулиганства. Ромка, ну ты понял, что насчет увольнения твоего отчисления из вуза это всего-навсего розыгрыш первоапрельский, да? Я так и понял. Да, понял. Конечно, потому что сегодня воскресенье, кто же выгоняет в воскресенье? В понедельник выгоняется. Завтра в понедельник, тогда и поговорим. Ром, ну а если серьезно, вот э, в каком образе тебе было легче, комфортнее? Здоровый мужик, который пел самбу «Белого мотылька» или вот сейчас «Пацан-беспризорник»? Ну, конечно, прикольно, когда ты там такой тинейджер, ну а вообще, на самом деле, я думаю, что я еще не нашел для себя того образа, в котором мне было бы максимально комфортно. Я пока получаю удовольствие от того, что я ищу, от того, что я пробую. То есть растет, растет наш мужчина, наш юноша. Дорогие тренеры, ну вот видели перевоплощение буквально за неделю. Этот молодой человек стал еще моложе. Он был на прошлой неделе белым мотыльком, пел песню Валерия Меладзе, а сейчас он мальчик-беспризорник. Как вам это перевоплощение? И в каком образе Рома увереннее, на ваш взгляд, себя чувствует. Диана. Мне показалось, что Рома очень любит работать. И вот просто бальзам на душу ваши слова о том, что вы ищете себя. Вот продолжайте себя искать, потому что, мне кажется, что тем, кто постоянно пытается идти вперед, тому благоволит удача. И она обязательно с вами будет. Спасибо. Спасибо. Что скажет Олег Скрипка про выступление Рома Болдузева? Ну, ріст є, проблеми росту не бачу. Ромчик молодець. І ну, зараз таку оцінку зроблю, що теж знову Пріснікова я почув, і раннього Майкла Джексона. От щось таке. І, і... Ромсик, можна я тебе буду називати Ромсик. Ромсик, от мені дуже подобається твоя пластика. Ну, в тебе, я казав, в тебе акторські дані, в тебе пластика класна, точно. І от. Просто, ну, даже хотелось реально верхнього верхнего брейку, ну, хотя бы верхнего брейка. Потанцюй, ти ты что-то шла. Давай, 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 не давай, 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 не давай, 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 Скажите, как наш Рома за неделю, а? Возмужал, на гормон роста посадили. Очень обаятельный Рома. Я могу сказать, что э, песня-то ему очень подходит. Но почему-то не чувствовал себя комфортно, а? Вот несмотря на то, что и опевания были, там, мелизмы какие-то, все равно не было достаточной свободы. Вот, например, как-то вот осторожничал, аккуратничал все вот в звуке. Для меня вот не было такого прям вот настоящего драйва. Вот некомфортно тебе было, да? Ну, на самом деле, мне тут на сцене очень плохо слышно голос. А, ну вот, может быть, поэтому, я не знаю, но вот я чувствовала, что что-то тебе мешает вот на полную катушку выложиться. Ну, вообще здорово. Молодец. Спасибо. Может, потому что голос плохо слышал, а может, потому что это не первоапрельская шутка. У человека температура 38. <связь> да. Что? И вот с такой температурой у нас артисты прямо в эфире Герой! выступают. Герой! <связь> это я еще раз повторю, когда буду просить голосовать за Рому Александр Пономарев, на прошлом эфире мы выяснили, что песня «Беспризорник», которая должна была исполняться, для Ромы слишком легкая. И тут, оказывается, это не шутки. Проходит неделя, и Рома исполняет именно эту песню. Почему так? Ну, я был против этой песни, но так сталося, что Рома ее выполнил. Он набогато имеет больше Голосу, ніж дозволяє ну, ця пісня взагалі. тобто Його обмежили зараз. І дискомфорт, якраз те, що каже Валерія, була тільки в тому, в тому що е, він має більше вокальних даних, ніж має мелодика цієї пісні. Тому я був проти. Але він сьогодні намагався, ми намагалися якимось там хитрощами, там, імпровізаціями, там, вокалізами додати якраз голосу, знаєш, але е, дійсно вона вузенька для тебе. Але ти справився, ти заспівав її чітко, заспівав. Всі мої е, моменти, які ми з тобою ну, проговорювали на репетиції, були виконані. Але просто така пісня, вона вузька для тебе. Тобі треба ширші пісні. І я вважаю, що, е, можливо, це можуть бути і романси. І якщо е, глядач наш проголосує за тебе, то якраз будемо імпровізувати тепер вже і шукати тебе в тих піснях. Е, і Дякую тобі за виступ. Спасибо. Спасибо. Давайте не будемо надіятися на ангела-хранителя Роми Болдузів. А ви можете стати його ангелом-хранителем. Отложите в сторону. Крылья, достаньте руки и звоните. Набирайте номер 0900 102 8 19 или отправляйте смс числом 19 на короткий номер 9969. Не ангелы, а вы решаете судьбу этого артиста Рома Балдезев!